Это программа «Актуальное интервью». В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. 21 ноября в России отмечается День налоговых органов. О новациях в работе налоговых органов, об электронных сервисах, цифровом развитии и о том, как проходит традиционная в это время кампания по уплате имущественных налогов, мы поговорим с Натальей Скрябиной, заместителем руководителя Управления Федеральной налоговой службы России по Якутии, советником Государственной гражданской службы России первого класса. Наталья Михайловна, здравствуйте. Здравствуйте. В начале нашего разговора позвольте поздравить вас и ваших коллег с профессиональным праздником. Сегодня ваша работа сопряжена с активным переходом на цифровые сервисы. Как новые технологии меняют подходы в налоговом администрировании и предоставлении услуг гражданам? Сегодня налоговая служба является цифровым лидером среди государственных структур Российской Федерации и не только, среди налоговых служб мира. Если 30 лет назад мы обрабатывали кипу бумаг и работали с калькулятором, то сейчас налоговая служба — это сложная высокотехнологическая организация. У нас построены несколько центров обработки данных. Мы централизовали данные, работаем в облачных технологиях. У нас модернизирована вся IT-инфраструктура. И это дает возможность сейчас налоговой службе проводить реинжиниринг своих процессов, внедрять экстерриториальный подход в обслуживании налогоплательщиков, когда налогоплательщики могут обратиться за услугами в любую инспекцию. И, конечно, мы внедряем новые электронные сервисы. Если говорить и оценивать службу сейчас, то мы являемся потребителями большого объема информации с регистрирующих органов, с других государственных органов и являемся поставщиками информации также для госорганов. Например, в системе СМЭФ, в системе вневедомственного электронного документооборота, мы представляем 133 электронные услуги. На сайте налоговой службы налог.ру у нас представлено 80 видов электронных услуг, как для граждан, так и для юридических лиц. Скажите, ну а какие электронные сервисы налоговой службы наиболее популярны и востребованы? Конечно, у нас сейчас самой популярной является линейка личных кабинетов налогоплательщиков. Личные кабинеты налогоплательщиков, они есть и для юридических лиц, и для индивидуальных предпринимателей, и для физических лиц. Сейчас в республике используют около 7 тысяч юридических лиц личные кабинеты. Подключены к личным кабинетам более 18 тысяч индивидуальных предпринимателей, и где-то 60% граждан, которые имеют имущество, они используют личный кабинет. И я хочу более подробнее рассказать про личный кабинет налогоплательщика физического лица. Сейчас в личном кабинете отражается все имущество налогоплательщиков, которое зарегистрировано, имеется в базе данных. То есть любой гражданин может сверить сведения, которые отражаются. Если, например, он увидит, что, предположим, какого-то имущества в личном кабинете нет, или наоборот увидит то, что он продал какое-то имущество, и оно отражается, то он может одним кликом отправить сообщение в налоговый орган о несоответствии данных. Кроме этого, в личном кабинете отражаются доходы, и все выплаты по страховым взносам
которые перечисляются в пенсионный фонд. То есть гражданин может проверить, все ли взносы направлены в пенсионный фонд, его работодатель отчислил. Можно заказать справку 2 НДФЛ, которая пользуется популярностью, да, особенно для представления в банке. Все справки, которые выдаются с личного кабинета, они подписываются электронно-цифровой подписью. И, естественно, могут быть представлены другие органы, в том числе банки. Сейчас наиболее популярностью у нас пользуется услуга представления 3 НДФЛ. Это декларацию, когда представляют, чтобы получить имущественный или социальный вычет через личный кабинет налогоплательщика. Потому что в личном кабинете вшита такая услуга, когда пошагово легко можно заполнить эту декларацию. Она электронно уйдет в инспекцию, причем в ту, в которой стоит по месту жительства на учете налогоплательщик. То есть не обязательно надо, получается, это вот популярно у тех, кто, например, зарегистрирован в УЛУСе, а проживает в Якутске. Из Якутска он спокойно через личный кабинет отправляет в свою инспекцию декларацию по 3 НДФЛ. И самое главное, он видит стадии, да, отслеживает в личном кабинете стадии окончания камеральной проверки этой декларации. И, соответственно, из личного кабинета может написать заявление на возврат. Еще, наверное, важно сказать, что сейчас у налоговых органов, налоговые органы владеют и являются операторами нескольких реестров. Это наши классические реестры ИГРЮЛ и ГРИП, да, с которых с сайта можно получить спокойно выписку, тоже подписанную электронно-цифровой подписью. Также мы являемся операторами Федеральной информационной адресной системы, государственный адресный реестр. С сайта fiasналог.ру можно заказать адресную справку. И я вот призываю граждан проверять свой адрес, потому что ФИАСом сейчас должны пользоваться все государственные органы, и чтобы поставить на учет земельный участок, получить какую-то услугу, соответственно, ваш адрес должен соответствовать адресу, который есть в государственном адресном реестре. Также на сайте налоговые органы являются держателями реестра субъекта малого предпринимательства. Если давно субъекту малого предпринимательства надо было ходить и в госорганах доказывать, что представлять справки и так далее о том, что доказывать, что он является субъектом малого предпринимательства, то сейчас с созданием этого реестра ничего доказывать не надо, все органы должны пользоваться этим реестром. Кроме этого, в этом году совершенно недавно появился реестр получателей поддержки субъектов малого предпринимательства. И вот последние данные показали, что Республика Саха-Якутия занимает 2-е место после города Москвы по объемам, суммам, по объемам поддержки субъектам малого предпринимательства. Также у нас на сайте мы являемся держателем, внедряли единый государственный реестр ЗАГС, как ни странно, да, помогали нашим коллегам, поставляли в органы местного самоуправления программные комплексы и обеспечиваем организации и создание этого реестра. И он теперь централизован по всей Российской Федерации, и это помогло в период пандемии, да, ограничительных мер государству быстро выплатить пособия для многодетных семей и оперативно провести эту работу. Также я хочу отметить, что у нас на сайте есть раздел по мерам поддержки.
связанных вот с ситуацией по распространению новой коронавирусной инфекции. Это получается, есть конкретный такой раздел меры поддержки. И интересность в том, что как она реализована, да, то есть мы, зная о налогоплательщике всю информацию, наша система быстро может определить, какая мера поддержки подходит тому или иному плательщику, ему только нужно ввести туда ИНН. Этот раздел так и называется «Меры поддержки». 1 декабря не за горами. В этот день наступает срок уплаты имущественных налогов. Как проходит кампания в этом году? И напомните, как это можно сделать быстро, удобно и без очередей. Да, 1 декабря крайний срок уплаты имущественных налогов физических лиц. Это 3 налога. Налог на имущество, земельный налог и транспортный налог. Я хочу напомнить, что налог на имущество и земельный налог, он местный налог и является доходной частью местных бюджетов. Для того, чтобы... надо понимать, что ставки и льготы принимаются органами местного самоуправления. И у нас иногда бывают вопросы, да, какие льготы, да, те или иные льготы для физического лица могут быть. И у нас есть информационный ресурс на сайте, называется «Ставки и льготы», так и называется, и в нем можно посмотреть по месту жительства, какие льготы предусмотрены личного для каждого гражданина, да, по какой категории является. По имущественным налогам налог исчисляется, инспекция, она является как бы калькулятором, да, получается, образно говоря, потому что мы все сведения получаем с регистрирующих органов. Ставки и льготы мы получаем с органов местного самоуправления и производим расчет налогов самостоятельно и отправляем налоговое уведомление. Вот в связи с проведенной работой сейчас налогоплательщики получают одно налоговое уведомление. Мы его называем СНУ, сводное налоговое уведомление, по всей стране. То есть независимо, в СНУ попадает начисление всех инспекций, всех инспекций по всему имуществу, которое у человека есть в разных регионах, скажем так. Да? И сейчас СНУ практически отправлены всем. Оно отправляется или по почте, а владельцам личного кабинета налогоплательщика оно отправляется в личный кабинет. Здесь как можно уплатить, да, имущественные налоги? Есть очень много вариантов. В налоговом уведомлении есть QR-код и штрих-код. Да? Если вы получили налоговое уведомление на бумажном носителе, можно очень удобно заплатить через онлайн-приложение кредитных организаций, предположим, Сбербанк онлайн, да, навести на этот QR-код и очень просто сформировать этот платеж и уплатить. Также в налоговом уведомлении есть уникальный идентификационный номер УИН. Этот номер можно также ввести в любой сервис налоговой службы на сайте. У нас есть, например, сервис «Оплатить налоги». Да? Внести вот этот номер, и сразу удобно, сразу же там возникнет платеж, и заплатить любой там кредитной картой с электронного кошелька и так далее. И удобно платить, например, за своих родных, например, за родителей, или в том числе и за детей, потому что на детей также начисляется имущественный налог, особенно тех, которые являются, имеют долю, да, в связи с технологией материнского капитала. Также вот эти УИН и по этому штрих-коду можно оплатить в платежных терминалах банков, когда можно подойти со СНУ, и оно спокойно считывает, и также легко оплатить через банковскую карту.
Но мы призываем граждан республики и считаем, что наиболее удобным это пользоваться личным кабинетом налогоплательщика, потому что там, скажем так, интуитивно, да, все сделано пошагово, удобно. Как можно оплатить, там можно и выбрать за определенный налог оплатить, можно заплатить. Кстати, вот новшество у нас в личном кабинете есть такая фишка, которая называется авансовый кошелек. То есть можно, не ожидая, когда опустится СНУ в личный кабинет, да, заплатить заранее. Или можно платить, мы же имущественные налоги платим один раз в год. Да? Если вот предполагается, что сумма значительная для гражданина, он может вот закидывать средства понемногу в течение года вот на этот авансовый кошелек. Ну вот скажите, а если у гражданина или у индивидуального предпринимателя возникли какие-то вопросы по начислению налогов, то есть, может быть, не согласны с суммой или имущество уже не находится в собственности, как обратиться в налоговую службу, чтобы вопрос был решен в максимально быстрые сроки? Для этого, для пользователей личного кабинета очень просто, там есть раздел «Жизненные ситуации». Если, например, человек видит, что ему это имущество не принадлежит, можно выбрать жизненную ситуацию, она так и называется «Имущество мне не принадлежит», и в течение 5 дней будет представлен ответ в личный кабинет. Если, предположим, что человек не подключен к личному кабинету, он может с сайта, с сервиса обратиться в ФНС, написать в свободной форме и приложить любые документы и отправить в нужную инспекцию. Да, там есть возможность выбора, в том числе и в другой регион. Также может обратиться и в управление. Ну и в завершение нашей беседы ваши поздравления коллегам с праздником. Несмотря на информатизацию, внедрение новых технологий, самое главное в нашей системе это остаются люди. Это наши налоговые инспектора. И я поздравляю всех коллег, дорогих ветеранов с профессиональным праздником, Днем налоговых органов. Особые слова благодарности хочу высказать тем сотрудникам, которые стояли у истоков формирования нашей службы. Желаю всем в первую очередь крепкого здоровья, благополучия, личного развития, успехов в работе на благо Родины. И успехов в таком нелегком труде, который так необходим для нашего общества, для пополнения бюджета, для того, чтобы все бюджетники вовремя получали зарплату, пенсионеры получали пенсию. Спасибо всем еще раз с праздником. Наталья Михайловна, я благодарю вас за эту беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Всего вам доброго и еще раз с праздником. Это была программа «Актуальное интервью». О работе налоговой службы мы говорили с заместителем руководителя управления Федеральной налоговой службы России по Якутии, советником Государственной гражданской службы России первого класса Натальей Скрябиной. Берегите себя и своих близких, обязательно носите маски, дезинфицируйте руки и соблюдайте социальную дистанцию. До встречи в эфире.